Мы находимся сейчас в на нашем дворе Вот находятся наши мусорные баки Сюда может подъехать, допустим, большегрузная машина Для того, чтобы эти баки забрать Только со стороны Соломеево-Рушильницкого Единственное, мы можем пройти и посмотреть Каким образом она может сюда заехать Второй выход, который да, действительно планировался Который был, вернее, есть изображен на картах вот он э -э, должен был, был расположен возле трансформаторной подстанции. То есть, по идее, там, где находится трансформаторная площадка, это была, когда-то наша территория должна была быть волейбольная площадка. Но в связи с уплотнением, так сказать, территории, вот вот этот дом и построили эту ТПшку. То есть часть территории нашей придомовой фактически забрали. И второй выезд для машин не сделали. И у нас возникла проблема, что если, допустим, вот мы пройдем туда, давайте пройдем, посмотрим. Вот как здесь может приехать вот, нормальный грузовик с большим коробом Фактически он здесь проехать не может. Для этого достаточно вот... Спрямить этот участок, сделать удобно, им будет здесь машины стоять, эта земля никакой роли не играет. И тем более нормальный будет заезд для машин. То есть это ситуация. Тем более мы предлагаем. Если надо, да, кооператив вложит сюда свои деньги, поможет это сделать. Плюс, что требует по технике безопасности должен быть второй выезд. Потому что если что-то случается, машина здесь э, становится на приколе, дальше машины не могут проехать к нашему дому вообще.